же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Где он сейчас? Он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Черт. Что за шум здесь был? Мы случайно облокотились на горячую трубу. Как прошла утилизация? Абонент временно недоступен. Он отбил мне ячейки в памяти. Что у нас происходит? Погоди-ка. Что-то здесь не так. Ключик дальше жил в своем темном прошлом. Что Вроде прикажете все делать? на месте. Найти и уничтожить. Дело нужно слиться с толпой и поколение, которое бегало по гаражам и играло в игры. Мы с вами согласны. Поэтому последний за ним. Ваше оружие. Какую плату?